Приветствую вас, бандиты. Пришла посылка Черниговская область. О, посылка 258 грамм 60 гривен. Мне перед всем посылка пришла с Одессы, с Одесской области. На килограмм больше, еще, еще что-то там, наверное, пару грамм. Больше она была и за 55 гривен. Ця что дороже. Не знаю, у этого клиента что-то подорожали посылки, наверное. Так что открываем и сейчас дивимся, что тут пришло нам. Так. Упаковка не, не плагана. Тут что у нас? Опа. Вот упаковочка еще одна хорошая. Какие-то конфеты, жвачки. Но нас это интересует. Наша. Вот еще хорошо, как упаковано все. Все, все хорошим, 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 и тут у нас такой старый, вот замотано, замотано, вообще отлично, ничего не побеется, ничего не поломается. Вот такие старый будильник времен царя Гороха. Made in Мадейн, ЮСР, ЮСАИЧ, там за кордон рубились эти часы, трохи уже состояние у них, но, как говорится, антиквариат есть антиквариат, кто-то реставрирует, кто-то ценит в хорошем состоянии, вот даже кто-то написал букву А. Кто знает, что оно может означать, эта буква напишите. Может кто-то позначал, типа часы здесь стояли и А, Антона было. У каждого свой будильник, каждый еще что-то там писал, напишите, зачем эта буква кто что знает. Вот такие часы на аукционе Виолити можно купить или продать. Так что заходите аукцион Виолити, ссылочка под видео, а также будет в комментариях. Заходите, продавайте, або покупайте. Вот так.